Ну, а что там, дядя Вова? На спиннинг что там тащит. Вот окушок. Небольшой окушок. На что взял? На воблер. Угу. Ну, закоптить можно будет. Все. Что, все, что ли? Снял. Так я жду, пока ты снимешь. Ага, ты какой. Что там, пока я сниму? Чувствуется опытная рука. Рука-то. Колется, зараза. Мы поймали там тушков на копчение. Несколько щучек поймали. Это на живцы. Ну, самоловки же будем ставить, самоловки еще. А что там? Волнуется, переживает.